17-летняя Александра Портная приехала работать в Севастополь в мае 1941 года. А через 6 дней началась война. Тогда девушка записалась в добровольцы и участвовала в обороне города. Вот июнь, июль, август, сентябрь. Это мы там без конца оборонительные сооружения, все там работали с утра до вечера. Никаких выходных. В октябре ее и других севастопольцев с кирками и лопатами отвезли к Большой горе, на которой необходимо было продолбить траншею для обороны. Как только команда поднялась на возвышенность, Александра услышала звуки выстрелов. Начались обстрелы вести, в поле так начались свистеть. Мы бегом побежали вниз. Только как бы бомбы не упали, как бы там где-то что-то не случилось. Вот работали и работали, старались делать побыстрее. Когда в Севастополе началась эвакуация, Портная отправилась на Кавказ, а оттуда в Краснодарский край. Там она работала на строительстве складов для боеприпасов. После окончания войны Александра Ивановна вернулась в Севастополь, восстанавливала город. Ветеран награждена медалями за оборону Севастополя, за оборону Кавказа и за победу над Германией. Наталья Тюрина, Наши новости.